Настало время сменить маме ногти. Хотя этот дизайн многие на самом деле немножечко захейтили, наверное, можно так сказать. В общем, не понравился людям почему-то этот вариант маникюра, а нам с мамой прям пришелся по вкусу. В общем, приступим к снятию. Я буду использовать керамическую фрезу. У меня от торговой марки Biotech, как всегда. Снимает она быстро и без проблем. Хотя многие такую фрезу могут найти грубой, но при правильной технике она снимает просто как сливочное масло горячий ножик. Мы, кстати, сегодня будем делать очень простой маникюр, но от этого он не менее прекрасный. И сработаем мы в той самой технике бортики. Как можно сейчас уже наблюдать, у мамы слегка подклевывают ногти, то есть наблюдается тенденция на то, что они растут чуть-чуть вниз. И мы сейчас с помощью пилки подготовим ногтевую пластину. Сам же свободный край особо опиливать не будем, потому что в планах у меня достраивание архитектуры с помощью жидкого ликвид геля или жидкого акригеля, в общем, твердого материала, еще и в баночке. Кстати говоря, сегодня покажу бренд, который уже был пару раз у меня на обзорах, но тогда это были материалы так называемые no brand, то есть у них не было никакого названия, не было никакой этикетки, потому что ребята в первую очередь болеют за то, что внутри флакона, а не то, что снаружи его, но все-таки они решили добавить бренд, и чуть позже я его покажу. Ну а пока мы будем выполнять маникюр, как вы все помните, у мамы очень нежная кожа, поэтому работаю желтыми фрезами. Я и на себе их, если честно, больше всего люблю. В данном случае у нас маникюрная капля с желтым поясочком, работает очень мягко и нежно. Ну и, конечно же, аккуратный срез ножничками с изогнутым кончиком. Кстати, обратите внимание, что для вашего удобства все материалы я вывожу в левый угол на экране. Там можно нажать на стоп-кадр и как раз посмотреть, что именно я сейчас использую. Надеюсь, вам это будет очень удобно. По крайней мере, от себя я делаю все возможное, чтобы у вас была снова масло масляное, да, но все-таки возможность найти те самые материалы, которыми пользуюсь я. Ну так вот, наш маникюр полностью готов, и мы уже можем приступить к покрытию. В уголочек я вывела небольшую распаковочку и обзор материалов Lac Cafe. Смотрите, теперь у них есть баночка и бренд, но они по-прежнему говорят, что самое главное это то, что внутри, а не снаружи. И, кстати, материалы этого бренда вы можете приобрести как в лаковом флаконе, так и в баночке шайбе, как, например, у меня. Лично я обожаю банки шайбы. Здесь у меня целая куча жидких гелей от Lac Cafe, которые просто офигеть какие красивые. И выбрали мы один из них, он с хлопушками юки. Обратите внимание, я выложила в его вот в такой интересный бортик и просушила. И это нужно для того, чтобы слегка приподнять ноготь и не выкладывать, например, свободный край полигелем. Потому что здесь подклевывание совсем небольшое, и тратить время на полигели и что-то еще в этом роде я смысла не вижу, поэтому работаю в любимой технике бортики. И обратите внимание, я стянула гель на нижние 2/3. И да, так тоже будет держаться. Но больше всего нам понравились, если честно, хлопушки. Мы не могли насмотреться на этот оттенок, он какой-то потрясающий, космический. Мы даже прозвали его между собой дневной космос. Ну, то есть не темная его вариация, а такая более светлая. Я совершаю верхний опил для того, чтобы придать хорошую, красивую, ровную форму, и пилю изнутри. Здесь у меня фреза малышка, это маленький твердосплав. И дальше нам останется перекрыть топом. Также я хочу сказать, что у меня немножко не сработала камера, ведь до этого я еще раз прошлась базой, просто не получилось отснять, поэтому имейте в виду, перекрываем базой, а потом топом. После этого можем нанести масло, крем и все, что вы любите, чтобы порадовать вашего клиента. Делаем небольшой массажик, и можно наслаждаться нашим маникюрчиком. Напишите в комментариях, как вам такой вариант покрытия. У нас получилась такая своеобразная растяжка, кончики укреплены, ногти очень тонкие, носиться будет долго. Мама осталась в восторге. Больше всего она любит именно нежные оттенки, хотя иногда бывает настроение и поярче.